Итак, добрый вечер. Я, наверное, даже не знаю, в каком языке говорить, en français, en russe. Наверное, по-русски, ибо зал Боярский нас возвращает к таким, не знаю, более или менее стабильным временам, но мне кажется, что это подходит к теме нашего сегодняшнего обсуждения, изменения на вершине пирамиды власти. Вот сегодня Алексей Макаркин, первый вице-президент Центра политических технологий, и Арно Дюбьен, директор Франко-Российской обсерватории, будут с нами обсуждать, насколько сегодня можно это делать, те изменения, которые произошли после начала сего года. Это касается и не только смены правительства, это касается и изменений в Конституции, ну и, в принципе, тот новый политический климат, который наступил и который удастся нашим не патологоанатомам, а хирургам прощупать. Вот. Как всегда, после выступления наших двух ведущих, очень бы хотелось, чтобы эта встреча прошла в наиболее интерактивном формате. Вопросы и ответы с залом. Я уверен, что вопросов у вас много. Так что еще раз добро пожаловать. Спасибо, что вы нашли время присоединиться к нам. И сразу передаю слово Арно Дюбьен. Арно Дюбьен, директор de l'Observatoire franco-russe. Merci beaucoup, Pavel. Je suis très heureux d'être ici pour partager avec vous quelques observations, quelques réflexions sur la nouvelle donne politique en Russie. Je vais le faire avec beaucoup de prudence parce que, en réalité, personne ne peut prétendre savoir ce qui se passe véritablement au cœur du pouvoir russe. Je le ferai aussi avec beaucoup de modestie parce que je partage aujourd'hui la scène avec Alexei Makarkin, qui est le meilleur observateur de la scène politique locale. Alors, que s'est-il passé ces derniers jours, ces dernières semaines? Très clairement, les choses se sont accélérées le 15 janvier. 15 janvier qui marque de fait le début du processus de transition dans le pays. Ça s'est produit en 3 temps. Il y a tout d'abord l'adresse annuelle de Vladimir Poutine à l'Assemblée fédérale, suivie le jour même de l'annonce de la démission du Premier ministre, de son remplacement par M. Mishustin, et quelques jours plus tard, l'annonce de la composition du nouveau gouvernement russe. Il y a un autre événement qui formellement n'est pas lié à ce processus, mais qui a toute son importance, c'est l'annonce d'un nouveau procureur général le 20 janvier. Si l'on regarde un petit peu cette séquence, si l'on regarde en particulier l'adresse annuelle de Vladimir Poutine au Parlement, ce qui me frappe, c'est qu'on a surtout retenu en France, en tout cas en Occident, les annonces relatives aux institutions, les possibles changements constitutionnels. C'est important, et on y reviendra, j'y reviendrai dans mon intervention, mais il ne faut pas oublier, me semble-t-il, la première partie du discours de Vladimir Poutine qui marque un véritable tournant social, dirait-on en France, avec des annonces nombreuses et détaillées dans 3 domaines, sur 3 sujets qui constituent des priorités très importantes pour la population russe, des sujets de préoccupation que sont le soutien aux familles, la politique familiale, l'éducation et la santé. Et ce sont en réalité des milliards d'euros qui vont être dépensés à brève échéance, ce qui devrait, je pense, avoir un impact non seulement sur la conjoncture économique, mais peut-être aussi sur le climat politique. C'est sûrement en tout cas l'un des calculs faits par le pouvoir. Je pense que le pouvoir espère regagner une partie du terrain politique perdu après l'annonce de la réforme des retraites en 2018. Ce qui est intéressant aussi, c'est de noter que les questions de politique étrangère, les questions de défense qui étaient omniprésentes dans les précédentes adresses annuelles de Poutine au Parlement étaient cette fois-ci presque absentes. La démission de Medvedev, le changement de Premier ministre ont surpris. Beaucoup pensaient que ce cabinet irait au moins jusqu'aux élections législatives de l'automne 2021. Il faut malgré tout se souvenir d'une chose, c'est que ce remaniement, il était en réalité attendu dès 2018 au moment de la présidentielle. Ça n'a pas eu lieu à l'époque. En tout cas, à l'époque, le Premier ministre est resté en place. Seuls quelques ministres ont changé. Et donc, le 4e mandat de Vladimir Poutine n'a pas coïncidé avec un nouveau cycle politique, avec un nouveau temps politique. Et après la réforme des retraites, et compte tenu finalement
du bilan assez médiocre du gouvernement dans le domaine économique et social, Vladimir Poutine a jugé que le moment était venu de donner un nouveau souffle à son action. Quelques mots sur Medvedev, ce n'est pas un scoop, mais il faut quand même rappeler une évidence. Medvedev était discrédité et de longue date. En réalité, depuis septembre 2011, très impopulaire. Il constituait un fardeau politique pour le Kremlin, un fardeau politique assez dangereux à l'approche d'échéances électorales décisives, de mon point de vue, mais je sais qu'il existe d'autres points de vue. Sa nomination au poste de vice-président du Conseil de sécurité nationale est une sorte d'exfiltration honorable, conforme aux usages actuels en Russie et conforme au service rendu finalement par Dmitri Medvedev, qui a été aussi chef de l'État. Et donc la thèse selon laquelle Dmitri Medvedev serait en quelque sorte un vice-président me paraît assez peu crédible. Alors, qui est Mishustin et pourquoi est-ce qu'il a été choisi par Vladimir Poutine? Vous savez tous qu'il a dirigé le fisc ces 10 dernières années. Il y avait précédemment travaillé à la fin des années 90. Il a dirigé également un fonds d'investissement. Pourquoi Mishustin? Pourquoi Mishustin? Il présentait, me semble-t-il, de très nombreux avantages aux yeux de Vladimir Poutine. D'abord l'effet de surprise. Ce n'était pas quelqu'un de très attendu, dont le nom circulait beaucoup. Or on sait que c'est l'une des constantes dans les décisions, dans les nominations de Vladimir Poutine. Il y a toujours comme ça des gens qui, ou très souvent en tout cas, des gens qui sortent du chapeau. C'est quelqu'un qui est considéré comme assez neutre dans les jeux de pouvoir entre les différents clans à Moscou. C'est quelqu'un qui, de la vie générale, a un bilan plutôt positif à la tête du fisc. En tout cas, c'est une structure qui, de la vie générale, fonctionne plutôt bien, ce qui lui a valu, y compris les louanges du Financial Times il y a quelques mois. C'est aussi, et ça c'est moins souvent relevé, quelqu'un qui est à la confluence, à la convergence de deux mondes dont on pense qu'ils sont a priori incompatibles, voire antagonistes, c'est-à-dire le monde des Siloviki et le monde des libéraux. Si je voulais être un peu provocateur, je dirais que Mishustin est un Silovik libéral. Silovik parce que quand vous êtes chef du fisc en Russie, vous avez accès à un certain nombre d'informations sur les flux financiers, donc et vous pouvez enclencher un certain nombre de choses. Libéral parce qu'il est plutôt soutenu, en tout cas sa candidature a plutôt été soutenue par les libérales du pouvoir, M. Kirienko et M. Koudrine en particulier. Ce casting, donc le profil de Mishustin, confirme, entre autres choses, qu'un cycle est en train de se clore au sein du pouvoir russe. Pourquoi? Parce que le nouveau Premier ministre n'est pas originaire de Saint-Pétersbourg, ce n'est pas un ancien des services secrets, il n'a pas croisé Vladimir Poutine en RDA, ni à la mairie de Saint-Pétersbourg, ce qui constitue les différentes strates des entourages de Vladimir Poutine. Il n'était pas non plus un sociétaire de cette fameuse coopérative de Datcha, Ozera, à côté de Saint-Pétersbourg, où Vladimir Poutine a côtoyé pendant quelques années les membres de son entourage. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que le pouvoir russe et le cœur du pouvoir russe est en train de s'ouvrir à des personnalités qui certes ont fait carrière sur Poutine, mais qui ne font pas partie du premier cercle historique de l'entourage de Vladimir Poutine. Et ça, c'est quelque chose évidemment qui va se poursuivre et qui va s'accentuer. Alors certes, il y a encore des amis de Poutine de 30 et de 40 ans ailleurs, au Conseil de sécurité, dans d'autres structures, mais plus au gouvernement. Alors, Pavel, je ne sais pas de combien de temps je dispose, je ne sais pas si je passe en revue les nouveaux ministres ou pas, ou plutôt si j'en viens plutôt sur les tendances, peut-être plutôt sur les tendances, et on passera éventuellement, on parlera des ministres qui vous intéressent en tant qu'investisseur, en tant qu'entreprise, au cours de la discussion. Quelques mots sur les autres annonces de Vladimir Poutine, en particulier les annonces ou les réflexions sur les réformes constitutionnelles. Dans son discours du 15 janvier, donc dans son adresse annuelle, Vladimir Poutine a évoqué plusieurs pistes. Un renforcement du pouvoir de la Douma d'État, un renforcement également du Conseil de la Fédération, la Chambre haute. Il a également évoqué la formalisation et l'inscription dans la Constitution du rôle du Conseil d'État, qui jusqu'à présent est une instance plutôt informelle qui réunit principalement les chefs des régions. Alors, ces évolutions, de mon point de vue, sont tout à fait remarquables, pour beaucoup de raisons, mais il y en a une qui est assez peu souvent évoquée, c'est que
a priori, ça va à contre-courant de ce que Poutine a fait depuis qu'il est au pouvoir. Depuis 2000, qu'est-ce qu'il a fait, ou il a essayé de faire en tout cas, c'est recentraliser, affaiblir le Parlement, de fait, et instaurer une verticale du pouvoir. Donc c'est assez intéressant de voir que sur la fin, finalement, on va donc plutôt dans une autre direction. Alors évidemment, la portée réelle de ces évolutions à ce stade n'est pas claire. Au lendemain de ces annonces, Poutine a cherché il a rappelé en tout cas que la Russie resterait une république présidentielle. Il a appelé à la prudence s'agissant du rôle du futur Conseil d'État. Et à la fois les amendements constitutionnels et la procédure par laquelle tout ça va être ratifié ne sont pas encore connus. Dernier point, qui est celui finalement qui agite le plus, en tout cas en Occident, mais aussi en Russie, c'est la signification de tout ça pour 2024 et l'après 2024. Et l'interprétation qui domine en Occident, mais en Russie aussi finalement, c'est que Vladimir Poutine, par ses annonces, par ses décisions, prépare la suite et prépare finalement son maintien au pouvoir par d'autres moyens ou à d'autres fonctions. Alors évidemment, ce scénario d'un faux départ de Vladimir Poutine peut être, à l'image de ce qui s'est passé au Kazakhstan l'année dernière, ne peut pas être exclu. C'est d'ailleurs probablement ce que souhaitent les élites russes dans leur ensemble, pour lesquelles c'est très rassurant. L'idéal serait que Poutine reste à vie et même au-delà. Manifestement, c'est ce que souhaite une bonne partie de la population. On l'a vu dans un sondage de l'Evada récemment, mais selon moi, et je suis minoritaire, j'assume, on ne devrait pas totalement exclure un autre scénario, en tout cas réfléchir à ce scénario qui arrivera bien un jour. Est-ce que c'est en 2024 ou en 2025, on le verra, mais qui est celui d'une véritable succession, comme en 99, et qui est celui d'un retrait total de Vladimir Poutine du champ institutionnel et donc du pouvoir. Et à l'appui de cette thèse, je vois plusieurs arguments, plusieurs facteurs, des facteurs à la fois historiques, psychologiques. Vladimir Poutine se souvient probablement qu'au début de son premier mandat, au début des années 2000, une bonne part de sa popularité provenait du contraste avec Boris Yeltsin, sa jeunesse, par rapport à un Boris Yeltsin absent du pouvoir. Les déclarations de Vladimir Poutine le 18 janvier à Saint-Pétersbourg sur la gérontocratie du début des années 80, sur le caractère non souhaitable de revenir à cette époque-là, me fait également dire qu'il n'a sans doute pas très envie de terminer comme Brejnev, Andropov, avec la bave aux lèvres. Il y a un autre argument plus institutionnel, plus historique, mais qui lui aussi est probablement contestable, c'est qu'en Russie, il n'y a pas de tradition, à ma connaissance en tout cas, de leader informel, un peu la Deng Xiaoping, de power from behind, comme diraient les Anglais. Le pouvoir, il est au Kremlin, et il a sans doute vocation à y rester. Et donc si l'on s'interroge sur cette hypothèse, et si on la considère de façon sérieuse, cela pourrait vouloir dire, et je terminerai là-dessus, que les récents mouvements observés ou annoncés devraient ou pourraient être interprétés non pas forcément comme des manœuvres visant à maintenir Poutine au pouvoir, mais peut-être comme des mesures visant à limiter les risques et à sécuriser ce processus de transition dont beaucoup de gens pressentent qu'il porte en lui des risques. Voilà ce que je voulais dire, Pavel, chers amis. Merci beaucoup, Arnaud. Спасибо большое за приглашение. У меня будет несколько вступительных тезисов, после которых я готов ответить на любые ваши вопросы, разумеется, в рамках своей компетенции. Во-первых, я думаю, все, что произошло 15 января, связано напрямую с таким понятием, как транзит власти. У нас очень много о нем говорили политологи, и вот, наконец, это событие стало происходить. Этот процесс стал происходить. Во-первых, почему именно в настоящее время?
У меня такое ощущение, что в течение последних, наверное, 1,5 лет серьезно обсуждался другой вариант транзита. Это вариант интеграции России и Белоруссии, максимального сближения этих стран, формирование институтов союзного государства, в том числе института президентства в рамках союзного государства и, соответственно, перехода действующего российского президента на должность президента союзного государства России и Белоруссии. Для этого очень много делалось. Насколько я понимаю, в декабре стало окончательно ясно, что Александр Григорьевич Лукашенко не пойдет на этот вариант. Его уламывали там разными способами, это не получилось. Ну и все то, что мы видим сейчас, визит американского государственного секретаря господина Помпео в город Минск, еще раз показывает, что на сегодняшний момент такой вариант отсутствует. Соответственно, все то, что сейчас мы видим, это второй вариант транзита, который стал реализовываться после того, как основной вариант не удался. Ну, причем, ничего немного о варианте союза России и Белоруссии. Дело в том, что транзит власти должен проходить в условиях положительных эмоций избирателей, положительных эмоций граждан. Что может перебить непопулярную пенсионную реформу? Ну, в 2019 году считалось, что это новый интеграционный процесс. Такой своего рода мини-Крым, но проведенный в другом формате, добровольно, без всяких спецопераций и так далее. Это не получилось. Значит, надо искать какую-то альтернативу. Вот все, что мы видим сейчас, связанное с посланием президента и теми подарками, которые будут делаться россиянам, подарками, с которыми, как понимаю, правительство Медведева не было согласно, рассматривая их как чрезмерно щедрые. И все, что связано с основными задачами нового кабинета министров Михаила Мишустина, все это должно сопровождать тот вариант транзита, на котором, в конце концов, остановились. То есть вариант не интеграционный, а вариант внутренний. Внутренний вариант должен сопровождаться, во-первых, более активной социальной политикой, во-вторых, стимулированием экономического роста. Мы видели цифры экономического роста 2019 года 1,3%. Этот рост населением не ощущается. Население ощущает рост по своим зарплатам, пенсиям, по ценам в магазинах, по возможности трудоустройства и так далее. Такой рост населением не ощущается. Значит, задача правительства Мишустина – обеспечить более высокие темпы роста, которые население будет ощущать, и управлять теми социальными проектами, которые инициировал президент, таким образом, чтобы эти проекты были эффективными, чтобы население тоже почувствовало результаты этих проектов. Ну и если мы говорим о, собственно, формате транзита, то, как я уже сказал, он будет носить внутренний характер, без интеграции. Но здесь мы видим два варианта. Как я понимаю, решение еще не принято. Причем оба варианта предусматривают ближайшее участие ныне действующего президента в российской политике и после его ухода. Я не вижу варианта, при котором он уходит совершенно. Он уходит просто в никуда, в отставку, как римский император Диоклетиан, выращивать капусту в своем имении. Я вижу два
технологических варианта, которые сейчас есть. И оба они могут быть связаны с форматом конституционных изменений. То, что решение еще не принято, демонстрирует откладывание принятия поправок во втором чтении. Первоначально планировалось, что правки будут приняты уже 11 февраля. Сейчас они откладываются, возможно, до конца февраля, возможно, даже до начала марта. И возникает вопрос, почему? Ну, внешняя причина. Это потому, что появилось много разных инициатив, связанных или с упоминанием Бога в Конституции, или упоминанием о том, что семья – это союз мужчины и женщины, и никак иначе, за большим количеством других инициатив. Но с моей точки зрения, это такое своего рода внешнее объяснение реальных процессов, которые носят куда более сложный и аппаратно значимый характер. Дело в том, что есть казахстанский вариант, о котором уже упоминалось здесь, но казахстанский вариант предусматривает переход ныне действующего президента на пост председателя Совета Безопасности. Таким образом, основой, площадкой для президента после его ухода будет Совет Безопасности. Президент становится главным куратором силовых структур, представители которых входят в состав Совета Безопасности. И, соответственно, повышается роль этого органа. Это один вариант, это просто копирование казахстанской модели. Есть другой вариант, связанный с уходом в преобразованный Государственный совет. Если вариант с Советом Безопасности я бы условно назвал силовым, то вариант преобразования Государственного совета, наделение его дополнительными полномочиями, возможно, формирование некоего президиума Государственного совета на новых основаниях. То есть в настоящее время в состав президиума Государственного совета входят главы регионов, и они там чередуются в этом президиуме. Возможно, в состав президиума будут входить и другие государственные чиновники. Вот. Этот вариант можно условно назвать политическим. И это тоже, так сказать, я бы сказал, такой вариант, конкурирующий с чисто казахстанским вариантом. Решение пока не принято. Но решение надо принимать, наверное, будет уже в самой обозримой перспективе. Потому что возникает вопрос о том, будут ли во втором чтении конкретизированы полномочия Государственного совета, или этого не произойдет. Будут ли во втором чтении как-то затронуты полномочия Совета Безопасности, или этого не произойдет. Вот от того, что мы увидим ко второму чтению, можно будет сделать определенные умозаключения по поводу того, какой из этих вариантов предпочтен. Вот таким образом мы видим, ну и кроме того, если говорить о тех процессах, которые происходят, то наряду с вопросом о том, какова будет площадка для уходящего президента, выстраивается новая система сдержек и противовесов в государственном аппарате, которая должна несколько ослабить президента при сохранении, конечно же, президентской республики. Но цена вопроса о том, кто будет следующим президентом, будет несколько меньше, потому что следующий президент может быть избран только на 2 срока, без вот этого знаменитого слова «подряд». То есть он не может потом вернуться. И кроме того, снижается влияние президента на правительство через
усиление влияния на формирование правительства депутатов Государственной Думы. И вот эта конструкция, она делает вопрос о том, кто будет преемником президента, конечно же, очень значимым, но не столь значимым, как это было до внесения этих конституционных поправок. И еще один момент. Я бы хотел сказать в завершении, что мы вступили в период очень серьезной неопределенности. То есть до 15 января было все более-менее понятно. И абсолютно все прогнозировали, что у власти очень много времени на принятие решений. Что нам может начать транзит в 2021 году, а может после парламентских выборов 2021 года, а может даже в 2023 году. Вот, то есть у власти масса возможностей, у власти свобода действий, у власти свобода маневра. Сейчас мы видим резкое повышение неопределенности. Мы видим спешку в принятии решений. Мы видим, ситуацию, когда поправки в Конституцию редактируются буквально на ходу. Мы видим ситуацию, когда в новое правительство вошел министр спорта, который ранее был признан виновным по уголовному обвинению. Раньше бы это проверили бы. Сейчас, видимо, решение принималось с такой скоростью, что просто времени на полноценную проверку биографии этого человека не было. Мы видим ситуацию, когда кандидат в министры культуры забывает удалить свой старый эпатажный живой журнал. И это говорит тоже только о том, что решения принимались в крайней спешке. И человек просто забыл про тот свой блог, который он уже давно перестал вести. Мы видим ситуацию, когда губернатор Пермского края прилетает в Москву и получает предварительную номинацию на пост заместителя премьер-министра, улетает к себе в регион попрощаться с коллегами и возвращается, выясняется, что он уже не кандидат на пост заместителя премьер-министра, а что он уже новый министр экономического развития. А основной кандидат на пост министра экономического развития вообще остается за пределами правительства. В общем, если раньше многие решения принимались неделями, месяцами, тщательно согласовывались, проверялись, каждое такое решение, и кадровое, и связанное с изменением в законодательстве, было тщательнейшим образом подготовлено и проанализировано. Сейчас мы перешли не только в условия неопределенности, мы перешли в условия очень сильного политического цейтнота. Вот я думаю, что после того, как завершится процесс принятия этих поправок, неопределенность останется. И таким образом и политикам, и аналитикам приходится работать уже в новой реальности, которая меняется значительно быстрее, чем они, наверное, ожидали. Спасибо. Спасибо большое, Алексей. Écoutez, c'est la question que tout le monde se pose, qui effectivement est un peu moins critique. Ça, c'est le sens profond, me semble-t-il, des réformes. C'est moins critique. Limitation du risque, aussi sans doute parce que les gens se souviennent qu'en 99, Poutine, quelque part, c'est une erreur de casting. En tout cas, pour certaines personnes qui l'ont mise en avant, comme Berezovsky, c'était plutôt une mauvaise surprise. Donc, le fait de transmettre le flambeau avec le poste de président avec autant de prérogatives rend nerveux beaucoup de gens, et notamment les groupes d'influence qui craignent de miser sur le mauvais cheval finalement.
Et donc, voilà un petit peu l'idée de ces réformes. Alors, est-ce que dans le gouvernement, il y a des personnalités remarquables? Bon, il y a beaucoup de nouvelles têtes. Il y a 7 vice-premiers ministres qui n'ont pas été reconduits. Alors, certains, comme M. Kozak, que nous connaissons bien, que nous avons vu récemment, ne sont pas du tout en disgrâce et ressurgissent à l'administration présidentielle, mais d'autres sont moins au cœur du pouvoir. Il y a des ministres qui restent, ça aussi c'est important pour vous, en particulier les ministres techniques, l'agriculture, les transports, l'énergie, des gens qui sont les interlocuteurs fréquents des entreprises françaises et autres restent en place. Ce qui est intéressant aussi, c'est que bon, évidemment, les Siloviki, en tout cas certains d'entre eux, restent en place. Le ministre de l'Intérieur, qui pourtant était donné partant depuis très longtemps, il reste, sans doute parce qu'il est difficile de trouver un successeur qui convienne à tout le monde. Lavrov et Shoigu, qui ont un statut à part au sein du gouvernement, qui sont les seuls à être un petit peu populaires et connus au-delà du cercle de spécialistes, restent aussi. Est-ce qu'il y a des têtes vraiment nouvelles et importantes? Non, il y a des gens qui sont un peu sous-estimés à mon avis. Je pense que le ministre de l'Agriculture, qui est le fils de M. Patrouchev fils, à mon avis, est quelqu'un dont le nom revient assez peu souvent, de façon assez bizarre, parmi les successeurs potentiels. Mais ce qu'il faut bien voir aussi, c'est que le pouvoir en Russie est loin de se limiter au gouvernement. Ce n'est peut-être même pas le plus important. J'en ai dit quelques mots tout à l'heure. Il me semble qu'avec Michoustine, la nouvelle figure la plus importante, c'est le procureur général, M. Krasnov. Ce n'est pas lié, hein, encore une fois, il n'y a pas de lien de cause à effet entre la démission de Medvedev, la présidente Michoustine et le nouveau gouverneur général. Mais en quoi c'est important? Parce que là aussi, on a un saut de génération. On a le Silovik nouvelle génération, l'archétype du Silovik nouvelle génération, 44 ans. Et ça annonce, à mon avis, d'autres étapes dans le jeu de chaises musicales. Donc on commence par le parquet général, mais probablement bientôt, quand je dis bientôt, ça peut être cette année ou au printemps 2021, d'autres structures de force, le comité d'enquête, le FSB, dont le directeur aura 70 ans. Ça peut être aussi, et ce sera même probablement, des groupes, de grands groupes publics. Gazprom, Transneft, dont on sait qu'ils sont aussi des éléments importants du pouvoir économique et donc du pouvoir. Donc je vois ce remaniement comme quelque chose d'attendu, finalement de pas si surprenant que ça. Il s'agit de reprendre l'initiative et d'avoir un nouveau souffle politique, mais ce n'est pas fini. Ce n'est vraiment la première étape dans quelque chose qui va s'étendre à d'autres centres du pouvoir en Russie. Notamment les régions. Et les régions aussi. Mais je pense avant tout aux structures de force et aux grands groupes publics. Ну, я бы хотел немножко добавить, может быть. Дело в том, что российское правительство – это правительство чиновников. И, например, вот уход Дмитрия Николаевича Kozaka из правительства я бы не рассматривал как его там понижение. Я думаю, что перейдя в администрацию президента на специально для него учрежденную дополнительную должность первого заместителя руководителя администрации президента, он получит дополнительные аппаратные возможности, в том числе по украинскому вопросу, в том числе по вопросам других регионов. Например, вот сейчас кому-то надо заниматься Абхазией, где только что был вынужден уйти в отставку абхазский президент, и будет новая избирательная кампания. Вот, и, скорее всего, этим тоже Kozak будет заниматься. Вот, и, кроме того, вспомним, что Kozak урегулировал отношения американцев и Дерипаски. Когда против господина Дерипаски были введены экономические санкции правительством Соединенных Штатов Америки, то Kozak как раз от российского правительства занимался урегулированием этого вопроса так, чтобы это не привело там к катастрофе для предприятий господина Дерипаски. Они искали компромиссы, они смогли отыскать компромиссы. Вот, я думаю, что это было также достаточно высоко оценено на самом высоком уровне. Вот. Что касается возможных преемников, то я, может быть, был совершенно банален. Я думаю, что это будет человек нового поколения. Это будет
более молодой человек, чем действующий глава государства. В каком-то можно провести какую-то аналогию с событиями 1999 года, когда уходивший президент искал преемника именно среди молодых политиков. Конечно, обстановка другая, и рейтинги другие, и степень влияния другая, и так далее. Но вот здесь, вот именно в этом, именно в возрастном критерии возможно провести некоторую аналогию. Спасибо. Merci. Je vais commencer à répondre et je suis sûr qu'Alexei aura aussi des choses à dire. Je crois que la raison fondamentale de cette accélération, c'est qu'il n'était plus envisageable de garder Medvedev et d'aller aux élections comme ça, sans changement. Ce n'était plus possible parce que Medvedev, encore une fois, personnellement, tirait vers le bas Russie unie, tirer vers le bas un petit peu tout le monde. Or, on a vu qu'il y a eu des élections en 2018 après la réforme des retraites qui ont été perdues, en tout cas qui n'ont pas été gagnées en région par Russie unie. Or, encore une fois, les élections de 2021, en tout cas celles qui en principe doivent avoir lieu en 2021, législatives, seront particulièrement importantes dans ce cycle de transition. Donc, voilà, on change de Premier ministre, on change certains ministres, on déverse beaucoup d'argent. C'est censé produire des effets en termes de ressenti, Alexei l'a dit, les gens doivent être de bonne humeur. Donc je pense que c'est ça la raison fondamentale. Alors après, quand la décision a été prise, est-ce que ça a été pris en décembre, après que la Russie a compris que le scénario biélorusse ne fonctionnerait pas? Encore une fois, je reste modeste, je ne suis qu'un Français à Moscou. Il me semble, enfin en tout cas à mes yeux, le scénario biélorusse n'était plus très crédible depuis longtemps. On sait que Loukachenko, depuis des années en réalité, il vendrait très chèrement sa peau, et d'ailleurs il n'a pas envie de la vendre en réalité. Donc on est plutôt dans une logique de négociation infinie, de marchandage. On voit bien avant le mois de décembre la montée en puissance d'une forme de rhétorique nationaliste en Biélorussie. On voit se constituer, et ça c'est assez inquiétant à mon avis, du point de vue russe en tout cas, une forme de bourgeoisie, ou en tout cas à Minsk, pour laquelle il est important de rester indépendante. Alors je ne vais pas faire de parallèle avec l'Ukraine, hein, la situation n'est pas tout à fait la même. On le voit aussi au Kazakhstan. En tout cas, on voit qu'il y a une élite, une bourgeoisie, certains diront, qui n'envisage pas en tout cas son avenir dans le cadre d'un État unique dominé par la Russie. Donc ça c'est un facteur qui à mon avis existait bien avant le mois de décembre. Je ne pense pas qu'il y ait eu une révélation au Kremlin, qu'ils ont compris subitement que voilà, c'est plutôt une confirmation. Je ne sais pas si j'ai répondu à votre question, en tout cas Alexei va sûrement compléter. Когда было принято решение, я думаю, что здесь этот вопрос можно разделить на две части. Что политическое решение, что Медведев должен уйти, я думаю, было принято еще в прошлом году. Медведев остался на посту премьер-министра в 2018 году только на условиях того, что он проведет пенсионную реформу. Если бы он отказался, то был бы другой премьер-министр уже тогда. Сразу после пенсионной реформы увольнять его было никак невозможно. Это было бы рассматривалось как слабость, как уступка. Кроме того, человек действительно провел эту реформу, и получается, что он исполнил свою часть, так сказать, каких-то своих обязательств. И за это у нас не увольняют. Но к концу 2019 года, я думаю, что такой период его неприкосновенности стал заканчиваться. Связано это было в первую очередь с невысокими темпами роста. Более того, не просто с невысокими, а с уменьшающимися темпами роста. Если в 2018 году там удалось выйти на уровень более 2%, каким образом это делалось, это отдельная история. Вот что там у нас было с методикой, как работали статистики, это отдельная большая история. Но в 2019 году повторить этот статистический подвиг было уже невозможно. Второй момент.
Я думаю, что отставка правительства Медведева могла произойти где-нибудь ближе к парламентской избирательной кампании. У нас действительно перед парламентскими выборами происходят часто всякого рода правительственные перестановки, увольнение непопулярных министров. Это было в 2007 году, это было даже в 2016 году, когда заменили министра образования. И поэтому я думаю, что где-то ближе к парламентским выборам отставка правительства становилась бы уже вполне реалистичной. Почему это произошло именно 15 января? Я думаю, это было связано с тем, что целый ряд предложений Медведева были отвергнуты. Из тех, которые были предложены к президентскому посланию, а напротив, те инициативы, которые его правительство и он сам не разделяли, были одобрены. Если вы можете вспомнить, то буквально перед посланием много говорилось о том, что произойдут серьезные налоговые изменения, что будет определена сумма дохода, необлагаемая налогом. Вот. Ну, что, в свою очередь, должно было привести, скорее всего, к росту подоходного налога для остальных. Об этом много говорили, но это в результате так и не было реализовано. Зато была реализована совсем другая программа. Мы видим ее достаточно масштабная, расходная и так далее. Вот я думаю, что то, что правительство Медведева было обречено, я с этим вполне согласен. А вот 15 января было связано как раз с тем, что медведевские предложения так и не были приняты. Ну и, скорее всего, Медведев здесь принял решение сам об уходе, потому что он в этой ситуации вообще оказывался в довольно печальном положении. В качестве премьер-министра он должен был реализовывать совсем чужую экономическую программу. И при всей его компромиссности, сговорчивости и так далее, наверное, это было для него уже невозможно. Спасибо. Alors, est-ce que c'est une bonne idée de nommer l'ancien chef du fisc? Est-ce que ça peut être populaire? En France, non. En Russie, je ne sais pas. En Russie, les Russes n'ont jamais fait de déclaration de revenus. Donc la perception du paiement de l'impôt, à mon avis, est assez différente. Mais je peux me tromper, encore une fois. En tout cas, ce qu'on demande à Mishustin, la raison pour laquelle il a été nommé choisi et puis confirmé, ce qu'on lui demande, c'est de dépenser aussi bien qu'il a collecté précédemment. L'un des problèmes du gouvernement Medvedev, c'était la dépense publique. C'est-à-dire qu'il y a des projets nationaux qui sont sur la table depuis mai 2018, qui sont censés être la clé de voûte de la stratégie de développement avec des objectifs très précis, chiffrés, très ambitieux. Or, on constate que depuis 18 mois, ça patine. Ça ne produit pas d'effet sur la croissance. C'est ça aussi qui lui a reproché à Medvedev. Et donc, ce que le Kremlin attend du nouveau Premier ministre, c'est d'être plus efficace, d'être encore une fois efficace à l'échelle du gouvernement, aussi efficace à l'échelle du gouvernement qu'il l'était à l'échelle de l'administration dont il avait la charge depuis une dizaine d'années, qui, encore une fois, est considérée comme une success story, à tort ou à raison, mais c'est quand même assez partagé, avec une très grande fascination pour les nouvelles technologies et la digitalisation. Voilà. Donc ça va être prioritaire. Dépenser plus, dépenser mieux et digitalisation à l'échelle du pays. Pour ce qui est de votre deuxième question, comment interpréter le maintien en fonction des ministres techniques si, par ailleurs, le Kremlin n'était pas très satisfait de l'action gouvernementale dans son ensemble? Je ferai la part des choses entre, d'une part, les ministres techniques et ce qu'on appelle le bloc social, ici, hein, c'est-à-dire la santé, l'éducation, qui, encore une fois, constituaient des motifs de mécontentement très forts au sein de la population. Or, ce sont des sujets du quotidien. Donc ça influe très fortement sur une perception, sur une intention de vote, dans un sondage. Donc là, tous les ministres sont partis.
Reste Madame Golikova, vice-premier ministre, qui à mon avis va jouer un rôle important dans les secteurs de la santé, dans tous les programmes nationaux qui ont trait aux questions sociales. Donc là, il y a eu beaucoup de changements. Culture, éducation, santé, etc. En revanche, effectivement, il maintient le ministre de l'énergie, le ministre de l'industrie, le ministre de l'agriculture. Je pense qu'il y a une raison, encore une fois, qui est bonne ou mauvaise, mais je pense que, vu du Kremlin, ces ministres-là n'ont pas démérité. Novak n'a pas démérité, certainement pas. Il a négocié l'accord avec les Saoudiens. M. Mantourov n'a pas démérité, finalement, même si la substitution d'importation, la localisation, on pourrait sans doute faire mieux. En tout cas, cette génération, ces ministres-là, qui sont des ministres généralement assez jeunes, qui font partie justement de cette génération montante, aucun d'eux n'a vraiment démérité. Certains ont même été plutôt bons. Et en tout cas, l'analyse qui est faite au Kremlin, c'est que le problème ne vient pas de là. Давайте немножко тоже скажу. Значит, я немножко хотел бы дополнить по поводу отставки социальных министров. Дело было, я думаю, как раз связано во многом с тем, что эту сферу теперь курирует госпожа Голикова, которая до этого была главой счетной палаты, которая пользуется доверием президента, но придя на пост вице-премьера в 2018 году в правительстве Медведева, она практически не могла заниматься расстановкой кадров в подведомственном блоке. Вот сейчас она смогла расставить кадры по своему разумению. Уволена и весьма непопулярный, критикуемый министр здравоохранения Скворцова. Уволена и министр просвещения Васильева, которая была куда более популярна, кстати сказать, среди наших консервативных учителей, консервативных родителей и так далее. То есть здесь речь шла не только о непопулярности, там, имиджевой уязвимости того или иного члена правительства, но и о том, насколько они совместимы с госпожой Голиковой. И по поводу министров реального блока, реального сектора, я думаю, что тут был вопрос, связанный с тем, что в правительство пришел новый человек, какая новая достаточно серьезная фигура, это господин Белоусов, который будет непосредственно курировать национальные проекты, которому надо будет их стимулировать. И возник вопрос о том, какие будут полномочия этого нового первого вице-премьера. И вот такое ощущение, что основная игра при формировании правительства была на реальное ограничение полномочий господина Белоусова. Два момента. Во-первых, он так и не получил курирование Министерства финансов. Курированием Министерства финансов будет заниматься непосредственно премьер-министр. Таким образом, в правительстве образуется такая своего рода связка Мишустин и Силуанов. Два человека, которые занимались, собственно, в течение долгого времени финансовыми вопросами. Два человека, у которых весьма критичное отношение к тому, как до этого реализовывались национальные проекты и другие государственные программы. И второе. Предполагалось, что один из ближайших сотрудников господина Белоусова в администрации президента, господин Осипов, станет министром экономического развития. Этого тоже не произошло. Министром экономического развития стал, как я уже говорил, губернатор Пермского края, который никакого отношения к господину Белоусову никогда не имел. Вот. Ну и, наверное, последнее, наконец, о министрах промышленных. Я вполне согласен, что у президента, видимо, отсутствовали какие-то претензии к их работе. Просто основные претензии к правительству были связаны с реализацией национальных проектов.
Это другие министерства. Вот. А к ним, так как к ним не было особых претензий, то они и остались. И Новак, и Мантуров. Министр транспорта Дитрих был назначен только в 2018 году. И тоже, как понимаю, к его работе не было особых претензий. Вот. Интересный момент, который переходит из правительства в правительство, это аграрная проблема. У нас то появляется какой-то большой аграрный игрок на посту аграрного вице-премьера, то исчезает. Вспомним, что в прошлом правительстве был специальный аграрный вице-премьер Гордеев. В предыдущем правительстве такой вице-премьер отсутствовал. Тогда аграрной сферой занимался Дворкович наряду с большим количеством обязанностей. Вот сейчас снова аграрные игроки ослаблены. Пожалуй, усиливается роль младшего Патрушева в Министерстве сельского хозяйства, потому что его куратором в качестве вице-премьера станет не крупный аграрий, которым был Гордеев, который когда-то сам являлся министром сельского хозяйства, а будет госпожа Абраменко, которая имеет, кроме того, еще целый ряд обязанностей в правительстве, которая раньше никогда аграрными вопросами не занималась. То есть аграрные лоббисты в правительстве Мишустина проиграли, но я думаю, что они будут пытаться взять реванш в дальнейшем. Это такой совершенно бесконечный процесс, когда они то усиливаются, то слабеют в разных правительствах. Juste peut-être deux mots sur Belousov. On voit bien qu'il y a eu, je l'ai dit, un tournant social, en tout cas beaucoup d'annonces sociales, dans une optique de redistribution immédiate à la population de revenus, d'argent. Donc on est plutôt dans une logique keynésienne qui s'éloigne de la logique du précédent gouvernement. Mais cela a été dit, la lutte n'est pas terminée entre les tenants d'une orthodoxie financière stricte, incarnée par Siluanov et d'autres, et les partisans d'une approche plus interventionniste de l'État que représente Belousov. Je sais qu'Alexei répondra de façon beaucoup plus complète et compétente que moi. Juste une chose que j'ai oublié de mentionner, c'est que, me semble-t-il, Mishustin a eu plus de marge de manœuvre pour composer son gouvernement que Medvedev avant lui en 2018. Parce que tu mentionnes Tchernychenko, mais il y en a d'autres. Il y a Averchuk, qui est un homme qui est un ancien collègue de l'administration fiscale, et par ailleurs Mishustin a pu nommer son successeur à l'administration fiscale. Donc il a finalement pas mal de relais au-delà de Tchernychenko au sein du gouvernement. Ну, насчет Чернышенко. Я думаю, вот, во-первых, что такой общий момент у нас часто наших чиновников делят на либералов и силовиков. Соответственно, хорошие либералы или плохие силовики, или с другой стороны, например, считают, что хорошие силовики там и плохие либералы. Я думаю, что российская элита последние, наверное, 1,5 десятилетия очень сильно интегрировалась. И где начинается силовик, где заканчивается либерал, и наоборот, сказать часто очень сложно. Они выстроили часто отношения друг с другом в связи с тем, что они занимаются совместной деятельностью. У многих либералов есть хорошие друзья-силовики и наоборот. Вот. То есть такая грань между либералами и силовиками, она весьма условна. Чернышенко является человеком, которого привел Мишустин, и человеком, который должен привнести в правительство свой практический опыт. Дело в том, что у нас есть одна проблема. У нас с экономическим ростом, как хорошо заметила одна моя
коллега, должны заниматься люди, которые имеют большой контрольный опыт. Опыт работы в контрольных структурах. Здесь есть некое противоречие. Соответственно, Чернышенко – это человек, который никогда не работал в контрольных структурах, при этом пользуется доверием премьер-министра, при этом человек с опытом такой государственно-предпринимательской деятельности. И я думаю, что он должен как раз обеспечить вот эту вот связь, что ли, с деловым сообществом, которое будет рассматривать его не как человека, который только что их контролировал, только что следил, чтобы они не уклонялись от уплаты налогов, а воспринимают его в большей степени как человека из своей среды, либо хотя бы более совместимого с предпринимательским сообществом. Ну и если говорить о квоте Мишустина в правительстве, я бы обратил внимание не только на Аверчука, который будет заниматься проблематикой там, СНГ и Евразийского союза, но и на то, что Мишустин смог сделать две вещи. Во-первых, он смог назначить своего главу налоговой службы, то есть своего преемника. У нас это происходит далеко не всегда. Так, то есть, таким образом он сохранил влияние на свою старую структуру. И второй момент, наверное, еще более важный. У нас степень влияния премьер-министра часто определяется тем, может ли он назначить руководителя своего аппарата. То есть руководителя аппарата правительства. Например, когда премьер-министром стал Михаил Ефимович Фродков в 2004 году, он так и не смог назначить своего руководителя аппарата правительства. Руководитель аппарата правительства был государев человек. Мишустину это удалось. Аппаратом правительства руководит его бывший заместитель в налоговой службе Григоренко, который, кроме того, имеет там еще целый ряд полномочий в рамках своих обязанностей как не только руководитель аппарата, но и как заместитель премьер-министра. Вот. Ну и не будем забывать, что у Мишустина очень неплохие отношения с еще одним человеком, с еще одним вице-премьером. Это Хуснуллин, который занимается строительством. Вот. Поэтому я думаю, что если посмотреть на квоту Мишустина в правительстве, вот меня много спрашивали, буквально в первые же минуты после того, как появилась фамилия Мишустина, меня спрашивали, технически ли он премьер-министр. Ну, как Фродков был, Зубков был, так далее. Я говорю, давайте будем осторожнее в этих определениях. То, что... Ну и потом как бы это стало подтверждаться, что у него своя квота в правительстве. Кроме того, он, например, если вот мы продолжим тему Чернышенко, Чернышенко действительно связан с так называемыми хоккейными олигархами, но Мишустин, помимо прочего, выходит на них и непосредственно. Выходил, причем не в качестве такого малоприятного человека, как главный налоговый инспектор, а в качестве одного из руководителей, одного из ведущих клубов хоккейной лиги, это клуб ЦСКА, вот, где он в этом качестве перезнакомился с очень многими крупными влиятельными игроками. Не только спортивными, но и предпринимательскими, и государственными, и силовыми в том числе. Поэтому я думаю, что фигура Мишустина, она весьма интересная, и его функционал выходит за рамки технического премьера. Alors, il y a la question Sobyanin, la question Borisov, c'est ça, et la question Dietrich. Bon, pour Borisov, ce qui est intéressant, c'est que c'est un élargissement de son périmètre de compétences.
il fait partie des 3 vice-premiers ministres qui restent avec Troutnev et Golikova. Et il a non seulement l'industrie, mais il a le secteur énergétique qui précédemment n'était pas de son ressort, qui était du ressort de Kozak. Mon hypothèse, c'est que la logique qui a présidé à sa nomination, en tout cas au fait qu'il va avoir aussi l'énergie dans son portefeuille, c'est la même logique que sous Kozak. C'est-à-dire une logique d'équidistance, de neutralité par rapport aux grands fauves, aux grands oligarques du secteur énergétique. Enfin, vous les connaissez tous, à commencer par Sechin, Gazprom, etc., etc. Donc Borisov arrive sans préjugés, sans amitié a priori avec ces gens-là, donc il est neutre sur ces sujets qui sont des sujets sensibles et qui impliquent des gens très, très puissants. Et par ailleurs, il a été plutôt apprécié dans le secteur du complexe militaire-industriel dont il avait la charge exclusive précédemment. Donc il a fait ses preuves et donc il est, on peut dire, il est promu. Sobyanin, c'est intéressant, on a parlé tout à l'heure du quota de Mishustin. Il semblerait que Sobyanin aussi est un quota dans le gouvernement. En tout cas, il fait partie de ceux qui ont plusieurs ministres qui ont réputé proche de lui. C'est évidemment Khusnulin, qui devient vice-premier ministre en charge de la construction, du logement, et qui envisage déjà, en tout cas il l'a dit, d'étendre le programme de rénovation à l'échelle de la Russie. C'est le ministre du Développement économique, Reshetnikov, qui apparemment a eu moins que ce qu'il souhaitait ou qu'on ce que lui avait promis, mais il reste un proche de Sobyanin. Et il y a par ailleurs l'ancien gouverneur de Tyumeny, M. Yakushev, qui reste ministre de la construction. Donc on voit là qu'il y a au moins 3 personnes dont on pense qu'ils sont proches de Sobyanin, ce qui n'est pas le cas d'autres candidat successeur potentiel. Est-ce qu'on le prépare à d'autres fonctions? En tout cas, il fait partie de la liste de noms qui revient régulièrement, avec ce petit bémol quand même. Effectivement, il coche toutes les cases. Il a été gouverneur d'une région importante, il a dirigé l'appareil gouvernemental, aujourd'hui il est à la tête de la capitale. Il y a un bémol, c'est son âge. Il n'est pas si jeune que ça, il n'est pas vieux, mais il n'y a pas de saut de génération si c'est sur lui que se porte le choix pour la succession. Il est, je crois, de 1958, donc il a... ou 59. Il est un peu plus jeune que Poutine, mais ce n'est pas radicalement plus jeune. Pour le ministre des Transports, je n'ai pas grand-chose à ajouter. Oui, on connaît ses proximités. Alors peut-être qu'il vous paraît avoir failli ou avoir commis des erreurs. Apparemment, ce n'est pas perçu comme tel, en tout cas, au Kremlin, et peut-être a-t-il fait jouer des... Et le fait qu'il ait été nommé en 2018 a joué pour lui, manifestement. Peut-être qu'on lui a laissé le bénéfice du doute, en plus, il est plutôt bien protégé, donc on lui laisse la possibilité de faire ses preuves encore quelque temps. Я думаю, что это человек, который должен сделать то, что не сделал его предшественник. То есть к Носкову были претензии именно по поводу программ в рамках политики цифровизации. Как я понимаю, ряд его инициатив был отклонен именно как плохо доработанные, плохо оформленные. Вот. Соответственно, пришел человек из отрасли, который как бы по определению знает проблематику этой отрасли. Кроме того, человек, который долгое время работал в государственном аппарате, то есть знает правила игры в государственном аппарате. Но тут же получилась одна проблема, что у нас говорят технократы, но здесь в деятельности министра есть, конечно, и политический компонент. И его дебют оказался явно не очень удачным. То есть, когда он просто, не беря в расчет какого-то возможного политического резонанса, заявил о том в своем проекте, в своей презентации, о том, что силовые структуры смогут контролировать, смогут расширить свои прерогативы и осуществлять контроль, в том числе без решения судебных органов.
Это сразу же вызвало достаточно серьезную критику. И я думаю, что многое будет зависеть от того, в его дальнейшей деятельности не только от того, сможет ли он оформить вот те программы, которые не смог оформить его предшественник, и сможет ли он их протолкнуть, ну и насколько он будет политически опытен, вот, насколько он будет, потому что та отрасль, которой он занимается, там связь, интернет, она в значительной степени основана на отношениях с клиентами. Это иная отрасль, чем, скажем, оборонка, где другие приоритеты. Это клиентоориентированная отрасль, где большую роль играет именно понимание психологии клиентов. Ну и вот, насколько ему это удастся, в том числе и будет индикатором его эффективности. Ну, конечно, в первую очередь будут оценивать по тому, насколько он сможет сформулировать программные задачи и их технологично реализовать. Вот так вот. Насчет доверия со стороны населения, ну да, конечно, потому что доверие уменьшалось. Сейчас поддержка, я бы скорее сказал так, население у нас уже привыкло к тому, что даются какие-то авансы, потом эти авансы не оправдываются. Вот сейчас ожидания повысились. Могу вам привести такой немножко анекдотичный пример, что когда наши граждане спрашивают о том, какие поправки в Конституцию предлагают, туда включается все сразу. То есть и все благодеяния, которые записаны были в послании. То есть в Конституцию, получается, включается не только пенсии, не только МРОТ, но и материнский капитал, и горячие обеды для школьников и так далее. То есть это все как-то в представлении наших не очень политически активных граждан, это все как-то сливается. Конечно, если ты начинаешь транзит, то транзит должен сопровождаться какой-то идеей. То есть в 2007 году, когда Владимир Путин уходил и передавал власть своему преемнику Дмитрию Медведеву, тогда была уникальная ситуация. Был мощнейший нефтяной рост. Был взрыв оптимизма по многим направлениям. От роста зарплат до блестящих результатов российской футбольной сборной. То есть оптимизм тогда зашкаливал в 2007 году. Он стал снижаться в следующем, 2008 году, когда произошел обвал нефтяных цен, потом отскок и так далее. Но в 2007 году оптимизм был колоссален. Здесь опять-таки говорю, что если не удалось найти какую-то интеграционную рамку, связанную с сближением с Белоруссией, а вот именно поиск этой рамки, поиск этой идеи, он и приводил к тому, что постоянно снова обращались к Лукашенко, понимая, что он обманет, понимая, наверное, что он ведет двойную игру, но все равно пытались как-то его преодолеть, уговорить, убедить самыми, наверное, разными способами. Но после того, как это не получилось, значит, идеей должна стать более человечная политика в сочетании с более высокими темпами экономического роста. Поэтому, конечно, этот транзит, он должен осуществляться в условиях более высокого доверия населения к власти. Получится, не получится, будет зависеть от результатов. Вот увидят население результаты, значит, доверие повысится. Не увидят, значит, доверие может еще более снизиться. Тоже могут быть обманутые ожидания. Ну и что касается инвесторов, ну, не знаю, может быть, Арно ответит как представитель палаты. Вот. Мое мнение заключается в том, что по сравнению с настроениями граждан, настроениями избирателей, это все-таки вторично. Инвестиции приветствуются, поощряются, но если в начале нулевых годов инвестиции считались однозначно благом,
и безусловным приоритетом для поддержки. Сейчас уже сложнее. Сейчас государство рассматривает инвестиции, с одной стороны, как благо, с другой стороны, как определенные риски, связанные с тем, что они подпадут ли эти отрасли под какие-нибудь новые ограничения, там, санкции и так далее. Вот. И поэтому отношение к инвестициям носит более осторожный характер. Но я обратил бы внимание немножко на другое. На то, что вот этот транзит, помимо целого ряда внутриполитических факторов, сопровождается интересными внешнеполитическими факторами. Я думаю, что тут большую роль сыграл визит российского президента во Францию, который был в августе, где встретились главы государств Владимир Путин и Эммануэль Макрон. И такое ощущение, что после этого был дан не только там новый импульс российско-французским отношениям, но и удалось, скажем, как-то хотя бы частично разрулить один из компонентов украинской проблемы. То есть проблему энергоносителей удалось выйти на некое компромиссное решение. И вот такое ощущение, что в рамках вот того самого транзита, о котором мы говорим, может быть определенный компромисс с нашими западными партнерами, сложный и не гарантированный успех. Но желание выстроить как-то отношения, желание, соответственно, передать преемнику не конфликты, и не определенный набор таких конфликтов, разногласий и так далее, а передать преемнику более-менее выстроенные, урегулированные отношения при более-менее понятных правилах игры, я думаю, что он также здесь присутствует и играет довольно большую роль. Arnaud, может быть, le mot de la fin? Non, pas grand-chose à ajouter. Je pense que le contexte pour les investisseurs étrangers, et là encore, il faut rappeler quelques évidences et quelques banalités, mais les réalités ne sont pas toujours les mêmes pour les investisseurs étrangers dans leur ensemble, les investisseurs russes. Je ne vois pas de raison pour lesquelles ça changerait beaucoup avec le nouveau gouvernement, même si, je l'ai dit, il y a au sein du gouvernement deux courants un peu contraires, et M. Béléousov qui a des relations compliquées avec les grands groupes russes, qu'il se proposait de taxer de 500 milliards en 2018. Bon, mais encore une fois, je ne pense pas que ce soit un changement de cap, que ça annonce un changement de cap. Je pense que pour les investisseurs français, en tout cas, je ne vois pas de motif d'inquiétude, et je me réjouis de la conclusion d'Alexei, en tout cas de cette piste, sera peut-être le thème de notre prochaine réunion, les relations franco-russes. En tout cas, il est certain que, d'une part, l'absence de guerre du gaz est une bonne nouvelle en soi. Le sommet de Paris du 9 décembre n'a certes pas résolu la question ukrainienne, mais personne n'imaginait que ce soit possible. En revanche, encore une fois, il y a une dynamique pour l'instant positive, optimiste, qui se diffuse. Le bémol, c'est qu'on entre évidemment dans les questions les plus difficiles. On sera fixé assez rapidement, sans doute au printemps, sur la possibilité ou non de sortir de cette impasse. Mais en tout cas, effectivement, la France a joué et joue ce rôle en Occident d'initiateur d'une dynamique positive. C'est ce que le président Macron, d'ailleurs, a défendu lors de sa visite en Pologne, qui n'est pas le territoire le plus simple pour parler d'une main tendue à l'ours russe. Merci encore, excellente soirée à vous et à très vite.